Приветствую, московский транспорт. Автобус следует по маршруту номер 43 до остановки Третий микрорайон с Кодинской койкой. Следующая остановка – метро Планерная. Приятной поездки. Метро Планерная. Следующая остановка – Планерная улица.
Следующая остановка – улица Пенчевой. Безлимитные билеты и проездные обучающихся можно активировать в течение 10 минут с момента покупки. Ссылки на едином контакте. Улица Пенчевой. Следующая остановка – метро Сходнинская. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах метро сообщите водителю. Метро Сходнинская. Следующая остановка – Аэродромная улица. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или социальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Аэродромная улица. Следующая остановка – бульвар
Марьяна Райниса, дом 10. Во время поездки держитесь за поручень. Бульвар Яна Райниса, дом 10. Следующая остановка – Туристская улица. Туристская улица. Следующая остановка – бульвар Яна Райниса, дом 20. Бульвар Яна Райниса, дом 20. Следующая остановка – бульвар Яна Райниса, дом 32.
Бульвар Яна Райниса, дом 32. Следующая остановка – Братцево. Безлимитные билеты на проездные обучающихся можно активировать в течение 10 дней с момента покупки. Подробнее на едином транспортном портале. Братцево. Следующая остановка – Светлогорский проезд. Светлогорский проезд. Следующая остановка – Окружная улица.
Окружная улица. Следующая остановка – спортшкола. Спортшкола. Следующая остановка – улица Василия Петушкова, дом 7. Улица Василия Петушкова, дом 7. Следующая остановка – улица Василия Петушкова. Василия Петушкова. Следующая остановка – МФЦ «Северная и Южная Тушино». Безлимитный билет и проездные обучающиеся можно активировать в течение 10 дней с момента покупки. Подробнее на едином транспортном портале.
МФЦ Северная и Южная Тушино. Следующая остановка – третий микрорайон Сходнинской поймы. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогайте. Сообщите водителю. Будет гонка делать?